Красивая песня. Ее поют рабы в далеких горах. Про что он? Про то, что каждый может переменить свою участь. Никто не может изменить свою участь. Ни раб, ни даже кнез. А песня говорит, что может. В рудниках, в самоцветных горах был раб, который вызвал на бой самого лютого надсмотрщика и победил его. И вышел на свободу. Никто никогда не выходил, а он вышел. И о нем сложили песню. Come on.